Нормально. Вот такие у нас снежные покровы. Прям вот полностью уже вот. Давай тебя сфотографируем. Прям полностью, видел, да? А, ты видишь? Ветки. Вот это у нас Златоуст. Так это фото у него. Сейчас вот так можно повысить. Вот так вот. Это днем надо, да. Вообще-то видео. Да? Да. Вкусно. Вон там елка красивая.